дорогие друзья. Печка греет так, что вот я только что убрал. Вообще вот из валенков вот такой вот идет пар. То есть она так хорошо греет, как калорифер. Вот это видно вообще. Русская печь — это невероятная, просто это вот сердце дома. Благодарю за это жизнь. Вот. И скоро, наверное, ко мне будут ездить романтики, которые захотят пожить без электричества. Вот так вот в романтичном месте, чудесном, энергетической терапии. Вообще, где только природа, вот огонь, вода и человек, и Бог. Вот, благодарю за это жизнь. Благодарю. Вот всем своим друзьям-романтикам передаю огромный привет. И вот так печка русская работает вообще. Благодарю за это. И скажу один лайфхак. Я приехал в холодный дом, и я ее сначала протопил с закрытыми дверками. Вот, с закрытыми дверками. Потому что сырая печка, она будет дымить. И потом вот я ее открыл, и она сейчас и печка, и, конечно, огонь, вот как камин. И я в ней буду готовить, мои друзья. Вообще просто вот. Мне, честно говоря, я понял, для чего я приехал. Я там побыл в хороших, таких теплых, в теплом своем доме, вообще отличном. Но вот мне надо, наверное, заземлиться, пустить корни вот в землю, чтобы набраться от нее сил, мудрости. И вот всем желаю житейской мудрости. Сегодня такая луна. Луна, я тебя люблю. Благодарю за эту возможность. Запрашиваю у Луны для себя и своих друзей мудрости жизни. Благодарю за это. Благодарю.